Дорогие девушки, женщины, мамы, бабушки и просто наши любимые, очаровательные, дорогие красавицы, я хочу поздравить вас с праздником 8 марта. Это день ваш. В этот день вы можете делать все, что вы хотите, потому что вы ⁇ это есть любовь. С праздником любви и цветов с 8 марта. И как бы только про восьмое они шутили мы. И что бы только там не говорили мы. Но этот день на самом деле для нас э, ни разу не смертельный. Грязные носки, посуда и вообще квартира э, не так страшат всех нас, как жизнь без вас. Властвуй, побеждай, руководи и доминируй. Ведь что угодно для счастливых глаз. Сегодня женщины, вы наши командиры. Сегодня дорогие ваш невероятный час. А завтра, уж теперь в себя там мы поверим, Мы будем смело говорить и так решительно, вы знаете, твердить. Запомни, женщины, я главный. Я все всегда решаю сам. Решу уйти и не удержишь. А где мои паспорти, э, Так что без женщин, мужики, нам не судьба творит дела. Поэтому, девчонки, вам спасибо. Низкий поклон и похвала. Мы всех вас любим и ценим и всегда скучаем. Без вас мы будто лед под солнцем таем. С праздником, дорогие! Дорогі жінки, в цей світлий сонячний день хочеться поздоровити вас з святом 8 березня, побажати вам всього самого найкращого. І щоб хоча б в цей день хоч якісь ваші мрії, але все ж таки здійснилися. Святом вас, дорогі!